Всем привет, меня зовут Вадим. Это не один, это Саша. Заехали буквально полчаса чай попить. Весь день в офисе пробыли, просто крышу рвет. Подписываемся на декларацию. Записываем вот сейчас отчет. Каждый день новый будет, каждый день будет новый отчет в течение 90 дней. Для чего мы это делаем? Мы это делаем для ответственности, для публичности, чтобы была ответственность между, перед самим собой в первую очередь отчеты будут вестись о том, что мы хотим перейти на другой уровень жизни, поднять свою планку нормы. Первая планка нормы у нас будет, эта цель будем в шестерку мы поставили, будем достигать ее в течение 90 дней. Сегодня была проделана огромная колоссальная работа. Самая главная работа это была проделана, то, что мы разложили все цифры от а да я что нам нужно все показатели вообще все это очень непросто это очень много это очень много нужно сделать чтобы достичь такой цели за три месяца люди такой целью по два года по три достигают что мы делаем? Сегодня мы не подписали декларацию. Декларацию будем подписывать. Завтра не было человека сегодня, с которым должны были подписывать декларацию. Завтра подпишем, завтра выложим видео, завтра будет новый отчет. Завтра будет все более подробнее. Сейчас просто очень устали. День очень длинный. Заехали буквально человек, пописчик, опять поем, работать. Что еще могу сказать? Могу сказать, что очень круто, очень-очень круто. Очень зажигает. Декларация реально работает раньше я слышал, что кто-то подписывает декларации, там достигает, не достигает. Ну да, круто было со стороны прикольно наблюдать за людьми. Сейчас могу сказать что если ты сам ее подписываешь, тебе уже некуда деваться. Тем более, если так как подписан декларацию, мы ведем публично, как бы видеозаписи выкладываем. Как бы, мы ответственны уже перед людьми. В первую очередь, конечно, перед самим собой. Все, все, что я хотел сказать. Передаю слово Саше. Привет, меня зовут Саша. Как сказал Вадим, мы поставили себе новую зажигающую цель. В принципе, это, наверное, такая первая цель, которая просто бомба. Первой нашей целью было накопить багаж знаний, который даст нам такой толчок. И для этого мы нашли себе двух великолепных людей, которые гуру своего дела, которые зарабатывают на такие цели за месяц, а может даже и меньше. Завтра мы подписываем эту декларацию. И сегодня самое главное, мы разложили все способы привлечения клиентов. Это лидогенерация, это дальнейшее развитие с точки А в точку Б. И, собственно, мы просто очень ленивые люди и по опыту некоторых людей мы создали себе третью силу, которая заставит нас двигаться вперед. Все, ждите завтра новых отчетов. Все, всем пока, мы дальше поехали херачить.